І зараз поговоримо про домашніх тварин. Власне в якому віці дітям дарувати домашнього друга, і що варто про це знати? От зараз пропонуємо переглянути історію наших героїв, а потім розмова в студії. Карінці три з половиною вона обожнює їздити на біговелі, але для повного щастя дівчинці не вистачає, аби поруч біг чотирилапий друг. Мама Вікторія вважає, що дівчинка для такого ще не готова і як може, так і відтягує момент покупки тварини. Літ уже сім, коли піде в школу. вона буде більше осознавати, для чого завояться домашнє давай. А от десятирічна Катя це вже усвідомила. Песика дівчинка замовляла батькам на усі свята. Він дуже добрий, теж веселий, але він і достатньо хитрий. Тепер шнауцер я сон, який час від часу ши виспівує, улюбленець усієї родини. <му> <плес> Хотя мама Ирина відмовляла донечку, как могла. Я выбирала время, когда, допустим, 6 утра, осень, идет дождик, я ее подводила к окну и показывала на людей, гуляющих с собаками, и говорила «Вот так вот каждое утро будешь гулять собачкой ты». Катрусю це не злякало. Дівчинка стала ще наполегливішою і регулярно приносила додому дворових цуценят. в останній раз вона мені принесла маленьку тільки родившуся дівчинку, яка була ще і внутри в матерінському молоке, я зрозуміла, що краще принести додому животне, яке вже будет... знати, що це за собака, що це за порода. І вот. так от у нас вийшло я сон. Разом з песиком у Каті з'явилися і обов'язки, з якими вона добре справляється. Всегда по. Школи я дознаю срочно й ті домої вигулювати. Мама Ірина впевнена, не немає значення, якого віку дитина в будь-якому разі. Відповідальність за тварину мають взяти на себе дорослі члени родини. Отже, як визначити, що дитина готова виховувати тварину? Та у якому віці найоптимальніше заводити малечі друга? Знаем этот сюжет, дивилася лекарь-ветеринар Олена Костюк. Вам доброго ранку. <свят> вот, Елена, ну, мы посмотрели, вот все-таки с какого возраста лучше дарить ребенку, уже животного, важно, чтобы он за ним ухаживал, в трехлетнем возрасте нужно это делать? Это очень вопрос интересный и на самом деле сложный. Родители должны быть готовы к тому, что ребенок в принципе не может ухаживать за животным. Это ответственность, это полноценный член семьи, которому нужен специальный уход. Поэтому да, можно малыша завести животные в три года, но вы должны быть готовы, что ответственность несете вы. Ну вообще, а как понять, что ребенок готов ухаживать за животным, что вот можно ему покупать, если с этой целью? А... Возможно, кошки требуют меньше ухода, поэтому угу. кошек можно заводить с самого маленького возраста. Если ребенок способен гулять на улице самостоятельно, то, в общем-то, можно, наверное, его отпустить гулять с собакой. Вот, а что касается аллергии, может, нужно сдавать какие-то анализы, либо уже аллергия проявляется, когда животное уже в доме? Чтобы узнать, есть ли у ребенка аллергия, ну, больше мгновенного типа реакция, просто можно сходить в гости к друзьям, у которых есть животные. И если ребенок начинает чихать, кашлять уже буквально через 10-15 минут, скорее всего, что животное не есть В любом случае, при покупке сначала нужно Да, посмотреть как Как реагирует ребенок? Ну, кстати, я знаю, что есть гипоаллергенные животные. Вот, например, президента Барака Обамы. Вот мы сейчас можем видеть его фотографию. Вот эта порода португальская водяная собака. Вот утверждают, что эта собака не вызывает аллергии. Что вы по этому поводу скажете? Еще какие собаки не вызывают аллергии? С сложно сказать, Ну в чем причина. В большинстве случаев аллергия на шерсть и на эпителий mm -hmm. животных. Поэтому сказать, что какие-то животные гипоаллергенные, ну, сложно. То есть это миф? Да, ну, возможно, всего. возможно, да. Возможно, животные без шерсти, такие как кошки, сфинксы и ряд пород собак тоже могут иметь меньший аллерген. А можете посоветовать, вот, какие породы лучше всего выбирать, какие м, самые неприхотливые в ухаживании. И еще такой очень важный момент: все-таки лучше щенком брать или маленького, например, котенка или уже взрослых. Я думаю, что в идеале взять маленького котенка mm -hmm. и, или щенка, которого вы будете воспитывать, вы будете следить, как он растет, вы сможете обеспечить ему достойное, ну, ведь ветеринарное обслуживание это крайне важно. Что касается выбора породы, если это квартира, то, конечно, не стоит брать животных крупных или средних размеров. И помните, изучите характер. Каждая порода очень разная. И все зависит от того, что вы хотите. Вы хотите сумасшедшую собаку, которая будет прыгать с вами, или что-то более спокойное, и исходя из этого вы уже делать выбор. Ну вот, кстати, чтобы проверить, какую собаку хочется сумасшедшую или спокойную, вообще и готовы ли вы к еще одному сожителю в квартире, или в квартире или в доме. Вот сейчас есть такая информация про животных в аренду. Вот можно брать животных в аренду. Ну, таким образом можно понять вообще, что дальше делать. Я пропоную зараз переглянуть. Сюжет. Сучасні японці, які багато працюють, не мають можливості тримати тварин в домі. Часто це ще й забороняє власник квартири. Саме для таких людей в Токіо 5 років тому запрацював сервіс, де лише за 600 єн а це приблизно 100 гривень. Можна бавитися та гладити котів без обмежень, хоч цілий день. Також набирає обертів по всій планеті оренда домашніх тварин. В США, наприклад, можна взяти на прокат не лише котів та собак, а й змій, птахів та навіть козу. Стає популярним такий сервіс і в Україні. Кіт або собака можуть бути вашим на один день за 20-30 гривень. А якщо за добу ви зрозумієте, що цей пухнастик стане вашим найкращим другом, то залишити його собі зможете абсолютно безкоштовно. От власне за недорого можна влаштувати таку перевірку. А взагалі, де краще шукати тваринок в притулку, в інтернеті, на базарах, де? Важно, на рынке чаще всего не придерживаются правил вакцинации, mm -hmm. и, к сожалению, уже через неделю после покупки покупка, э, такой щенок попадает в ветеринарную клинику с тяжелыми инфекциями. Поэтому очень важно проверить ветеринарные паспорта, были ли вакцинации, и убедиться, что окружающая среда была чиста от инфекции. Так что, наверное, это поиск в интернете и mm -hmm. у заводчиков. А может, в любом случае, друга друга и одразу в ветеринарную клинику, чтобы его проверили, сдали все анализы? Э, да, скорее всего, что особенно кошек если их подбирают на улице или берут где-то из питомника, обязательно нужно проверить на, дерма, э, на, на лишай на дерматофите. Угу. Ну и осмотр врача. То есть, в принципе, конечно, спокойно покажу. можно взять с улицы, но сразу тогда ведь Да, но обязательно клинику. нужно показаться, чтобы ну, угу. выполнить все основные правила вначале. Ну, вот для тех сейчас, кто может собирается с родителей подарить своему ребенку лохматого друга, вот скажите, вот все-таки как правильно распределить обязанности между ребенком, между родителями и кто на себя больше должен взять? Ответственность а ребенок должен развлекать малыша, <смех> должен <смех> играть с ним. Да, и очень важно, он должен понимать, что несет ответственность за то, чтобы малыш тоже был здоров. Обязательно нужно вовлекать ребенка в ветеринарные э, все аспекты. Можно брать его с собой клинике на вакцинации. Но что касается ухода основного питания и, и э, вакцинации, обработки от паразитов, это все должны делать родители обязательно. Спасибо большое. Ну, власне, немає значення з якого віку е подарувати чи котика чи собачку. Головне дійсно вирішено вирішити, чи дійсно ви готові е взяти до себе ще одного члена родини, тому що це вже не просто собачка чи кіт, і треба нести вже за нього відповідальність. Ну і власне можна взяти в оренду на один день і зрозуміти, чи ви готові до цього на даному етапі свого життя. Ну а ми дякуємо вам з нами е була лікар-ветеринар Олена Костюк. Ну а ми. мы